Всем привет, дорогие друзья! С вами на связи, как всегда, я Игорь. И сегодня мы с вами будем продолжать играть в игру Метель. Сегодня мы с вами получим костюм доктора и новую маску. Давайте пока что выберем костюм доктора и давайте выберем мясника и маску. Так, в принципе, давайте... Сегодня у подруги была вечеринка. Так. Давайте сегодня по спидраним. Я все выход. рыбки здесь собрал. И получается все. По-быстрому давайте получим маску. Так, 198. Там уже ничего не закрыть для спидрана. Так как я уже попроходил, и я тут в принципе знаю, что надо делать. Я вот прошел эту игру, когда у меня была неудачная запись до Юперный театр. И давайте. Кстати, согласитесь, 9.1 каннибал это копия Метели. Реально. Там он точно так же говорит. Там надо... Нужно вернуться обратно в камеру. Точно так же на засу. Давайте нас сегодня Макс по счету. Надеюсь, он ничего не заметит. Тут и свет, и все. Кто включил свет в ванной? Для спидрана, как Топси говорил, надо двери ближе. Он так, Ребят, вас не смущает, смотрите. Вот сейчас вас ничего не смущает. Не смущает. Так, ладно, у нас здесь спидран. Спидран полетели, поехали. Спидран полетели, поехали. Спидран полетели, поехали. Ведро повезло. Так, вода. Так, в принципе, так, сегодня нужно закрыть. Ну все, готово, ребят. Поехали. Нет. Что за черт? Так, берем ключики, открываем электрощиток, закрываем электрощиток. Дверь закрываем, вводим 24 вольт. Раз, два, электрощиток закрываем. Вот это более-менее не успели. Давайте в прятки поиграем. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Все, в принципе, наш Макс спасать должен. Ребят, хотите, напишите мне эксперименты на Метели, я их буду выполнять. Пишите по Метели, что-то. В принципе, я всю Метели знаю. Но вот эксперименты будет интересно. Оставляем, уезжаем.
принципе, все можете открывать. Все. Кто это там шумит? Так, ребят, ну в принципе еще он идет и Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. так, Живо открывай дверь. так, ребят, не вариант тут найти что-то тяжелое и кинуть прямо в эту дверь. Ну, в принципе, должен успеть, по идее. Так, пока он, Макс спускается. Давайте вот так. Ага! Я ты, черт возьми! Что не дергается? Ладно. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! А! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Да. Следующая глава. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Ну, можно. Вот Так, я тут собрал все работы. На только будки осталось забрать. сделаю вид, что ничего не произошло. Произошло. А ну заткнись! Друзья, открылись. Это напоминает, как будто здесь две двери. Но это вообще не клетка, а загон для животных. Погоди-ка. И кровати здесь не было, и шкафчиков. И вот это какое-то орудие пыток не было. О, какого черта ты лаешь? В принципе, время есть. Давайте быстро заберем лампочку. Так, погоди. Что-то здесь Здесь не не так. Вроде все на месте. Свистящая лампочка. Так, кассету не будем брать. Ну, в принципе, можно и кассету взять. То я не знаю, что за кассета. Сейчас я объясню. Точнее, не я объясню, а разработчик. Повезло, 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 повезло.
Сами видели и поняли, почему я начал говорить. Повезло, повезло, да заткнись там лаять. Ребят, готовы? Поехали! Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. А можно еще раз как-то? Ладно. Все, думаю, все услышали, все поняли. Так, ну все, давайте пойдемте. Да, хватит лаять. Вот сейчас вас, ребят, ничего не смущает. Так, тут рыбка может прохлаждаться. Кстати, ребята, у кого есть телеграм, поделитесь в комментариях, что там будет во втором акте. Это Schoolboy и Метель 2. Можете поделиться со мной информацией. То, что шумит, маньяка, это чуть-чуть менее волнует. Но собака лает, он должен крикнуть и проверить жертву. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Это самое противное место, потому что оно именно туда идет. Ну, может, туда, если шкафчик открыт, пойди. А то, что здесь, а если там свет включить, то он сюда подойдет. Все. Он сюда подойдет и скажет, кто включил свет в кладовой. Так, ключик. Да, ставься ты. В принципе, еще после проверки пойдем туда. Кстати, ребят, прикольно было бы, если бы в игру добавили новый костюм или маску. К примеру, костюм военного. Погоди, Или что-то здесь не так. или маску добавили. Вроде все на месте. Ну, я не знаю, какая маска. Ребята, напишите свое мнение в комментариях, какой бы костюм или маску вы добавили в игру. Я бы добавил костюм этого военного и еще что-то. Так, ладно. Ай, подлагнуло так. Так, все, ребят. Поехали.
Что за шум? Так, чтобы... Давайте, в принципе, мы еще можем успеть. А, не успеем. Давайте мы спрячемся. Сядем и тут будем сидеть. Почему он не кричит? Ах ты, гад, куда ты делся? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, смазка. Можно. В принципе. Так, смаз. А ну что здесь? Да. О, я услышал хлеб. Можно так хоть по 100 раз. Ладно. Давайте план все не будем пользоваться, нам надо пройти игру. Все, в принципе, можем попадаться собаке, забирать свою честь. Моя нога! Люди, где Гарик? Все, осталось благодарю все собрать. Отличное место, чтобы спрятаться. Он побежит наверх. Ребят, сразу не уходите, он может поймать. Игру скажет давай. И выходите. Мне так. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Так это он легко. Решил поиграть в прятки! Давайте прятки. Давай. Сам стой, если ты. Ну, живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Да. Костюм доктора получим. Так, Неужели? Попался! ребят, вот эта Белла, она настолько была заперта, что от счастья, что ее спасли, она такая: быстрее, быстрее! Так, ребят, спускаемся. Ага! А ну стоять! Ах ты! Так, ну в принципе давайте игру уже тут пройдем. Все главы. Дайте этот лист как клетка какая-то. Она так странно идет. Дайте. Как же мне надоели эти постоянные Постоянно переезды. Не выходи.
Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь... черт. Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Вот тут прячусь, где Только за кого. дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно обогатилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Ребят, видите, что у меня в руках? А это что значит? Вандузмен! Так, ладно. Так, рыбка. 16-я рыбка есть. Забудь вернуть все на свои места. Съесть готовый завтрак. Вот же дрянь. Труба Труба лопнула. Ага! Попался! Ребят, я случайно закрыл ящик. Там же писано, в главе Дель маньяк может услышать, как вы ходите или что-то открываете. Но ходит, имеется в виду ходить Тише, вот так. тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Мы так можем делать 100 раз, а маньяк может делать это несколько раз. Чем дольше газ включен. Пожалуйста, не делай больше. Черт. Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. А куда прятаться? Как минус спрятаться за дверью. Ну и сразу надо понимать. Что за шум здесь был? А если бы мы здесь прятались, то нам в Я голову случайно прям. обогатилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все. Как я мог не эту рыбку почти невозможно заметить. И разработчик гений, смотрите почему. Я же говорю, гений. Кажется, что за рисунки. А нет. Это оказывается не рисунки. Где ключ может быть? А, еще тут можно. Так, рыбку видим. Я уже знаю, где 19-я рыбка. Так, фантазм здесь. Ребята, чтобы отгадать сейф, я знаю, какой пароль. Смотрите, запоминайте. Тире, тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. О, фильтр. А кто не знает пароль, просто тряпку сюда затыкаете. Тряпку затыкайте, а потом чайником горячей водички нальете, будет отображаться код. Откуда этот шум? Забудь вернуть все на свои места.
Как вкусно, колбаской пахнет. Ё-моё. Вот же дрянь. Труба лопнула. Труба лопнула. Ребят, я сейчас засну. Ребят, вы же говорите, что ролики мне надо делать длинными, но сегодня получится, так как сегодня мы уже пройдем все главы. 459 код. Я поймете, зачем холоду. Надо чуть поотравим. Зачем ты это сделал? Чайник на свисту делает. Есть готовый завтрак. Да. Ну, обычно готовый завтрак с молоком ненавижу. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Я вот думал, как убрать эти осколки вазы. Но ютубер Топси помог мне это сделать. Смотрю ролик, и оказывается, надо просто тупо было открыть тумбу. Вот кот, он заходит, на это не обращает внимания даже. Сейчас я нажму открыть, и все, пойдемте. Твою же мать. Ребят, опять сори, что персонаж ругается. Нам пипец. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Просто я думала, блин, ребята, из-за спешки. Кто открыл дверь? Если он отравит много раз Адель, он скажет твою же. Ах ты прохвостка! Он скажет твою же. И мне теперь не двигаться отсюда. А если мы в капкан, к примеру, попадемся, то просто он скажет, ага, надо спать. Так, 20, так, запоминаем. Давайте легче поднимется. Что за шум? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Вроде всё на месте. И вот это самое быстрое его проверение. Держи респиратор и держи наготове. Ты знаешь пароль от терминала? Нет, и скорее его знает только этот псих. Вот еще один код. Ладно.
Так, закрываем дверь, потому что сейчас нам открыто маньяк зайдет и захлопнет. А мы откроем его. Так. Откуда этот шум? Вот этот календарь меня интересует. То календарь, но тут еще какие-то файлы. Ну что, пришло время покончить с этим. этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Забираем рыбку, ключ-карта. Так, все, дверь закрыть. Так, выходим в меню, инвентарь. Давайте пока что это. Давайте попробуем. Не знаю, здесь. Сегодня у подруги. О, ручка хорошая распала. Нужно поскорее найти выход. Можно включить долбанный компрессор. Что за черт? Нога! Давайте он выбежит, и я закрою дверь. Ага! Попалась! Ладно, ребят, сегодня мы с вами поиграли в игру Метель, получили маску рыбака. Но кому понравилось мое видео, то не забывайте ставить лайки, а также подписываться на канал. Всем спасибо за просмотр и всем пока!